кубека 1 штука, молоко на глаз, сахара 3 столовые ложки, масло сливочное. Присыпаем. Для начала нам надо отрезать крышку нашей будущей кубеки, но крышку мы не выкидываем. Очищаем ее от семечек. Засыпаем в кубеку рис и заливаем это все молоком. Затем ложим 3 столовые ложки сахара. И хорошенько это все перемешиваем. Затем ложим 1,5 столовые ложки сливочного масла. Закрываем крышку, ставим в кастрюлю, отправляем в духовку на 40 минут.